Вы когда-нибудь открывали список Forbes и ловили желание спросить у жизни: «Эй, а почему этот человек покупает острова, а я гречку по скидке?» Спойлер, возможно, вы не бедные, вы просто слишком честные. Половина тех, кто сиял на обложках деловых журналов, строила свои состояния из воздуха, фотошопа и чудовищной наглости. И сегодня мы устроим сеанс массового обнуления чужих миллиардов. Добро пожаловать в мир, где фальшивые принцы покупают Феррари, криптомесси ведут бухгалтерию в чате, а целые страны существуют только в воображении их лидеров. Сейчас вы увидите 33 человека, которые стали миллиардерами не благодаря таланту, а благодаря фантазии уровня детского сада и совести толщиной в чайную салфетку. Здесь будут гении, продавшие Эйфелеву башню, криптокоролева с блокчейном из Excel, геологи, крошащие золотое кольцо напильником, принцы, которые едят бекон, и миллиардеры, которые ехали к успеху под горку. Этот ролик ваш антидепрессант. Вы поймете, что быть бедным, но честным – это не провал, это, мать его, достижение. Пристегнитесь, самооценка вверх, идолы вниз. Поехали. Элизабет Холмс, пробирка Джобса. Элизабет Холмс доказала всему миру одну простую вещь. Если надеть черную водолазку и говорить голосом, будто ты проглотила подвал, люди поверят, что ты новый Стив Джобс. Даже если твой стартап работает хуже чайника без крышки. Она пообещала революцию. Анализ крови из одной капли, 200 тестов, мгновенная диагностика. Будущее, которое помещается в ладонь. Ну или в мусорное ведро. Инвесторы падали перед ней на колени, размахивали чеками и были уверены, что держат в руках билет в медицинский рай. На деле, внутри ее чудо-машины сидел перепуганный лаборант, который тщательно переливал кровь в обычный Siemens, купленный, кажется, в ближайшем торговом центре. Холмс построила империи на баритоне, тумане и наглости, пока дым не рассеялся. 10 миллиардов улетели, а вместе с ними и ее голос, и ее легенда, и ее свобода. Теперь ее капитализация ровно такая же, как у сломанной пробирки – 0, а ее новый офис – камера с бетонными стенами. Инновации, мать их. Грегор Макгрегор, продавец несуществующей страны. Грегор Макгрегор – это человек, который посмотрел на карту мира и сказал: «Мало стран, добавлю свое». В 1820-х он объявил, что стал правителем чудесной державы Паянсия в Центральной Америке. Страна мечты, реки из золота, почва, где урожай собирают 3 раза в год, а местные жители только и ждут, чтобы тащить чемоданы белых господ. Британская элита, уставшая от дождя и овсянки, мгновенно поверила. Лорды, банкиры и прочие любители легких колоний скупали землю, валюту и будущие титулы. Макгрегор печатал красивые бумажки, рисовал гербы и рассказывал о дворцах, которых не существовало даже в его трезвом состоянии. Когда первые поселенцы приплыли в этот рай, они нашли ровно 3 вещи – джунгли, болото и малярию. Никаких дворцов, никаких городов, никаких слуг. Только комары размером с их надежды. Большинство так и осталось там, навсегда. А Макгрегор тем временем уже сидел в Европе, пил вино и пытался продать Паянсию еще раз. Человек, который стал миллиардером на географии уровня, нарисовал фломастером. Тревор Милтон, изобретатель наклонной дороги. Тревор Милтон решил, что быть Илоном Маском трудно, поэтому он стал его бюджетной версией, с небольшой модификацией. Его грузовик работал только под уклон. Компания Никола обещала миру водородный прорыв. Чистый транспорт будущего, нулевая эмиссия, космос, инновации, единороги – все, что любят инвесторы, когда им дают покрасивее презентацию. Видеодемонстрации стало легендой. Грузовик мчится по дороге, как будто внутри двигатель бога. Но потом кто-то догадался, ролик снимали на длинной горке. Машину просто выкатили вверх и отпустили. Вся революция – это сила притяжения и хорошие подшипники. Инвесторы хлопали, акции росли, Милтон стал мультимиллиардером. По сути, он продал рынку наклонную плоскость за стоимость космического корабля. Когда правда всплыла, оказалось, что инженерных новшеств было меньше, чем воды в пустыне. Ни водородных станций, ни технологий, ни магии, только гора, по которой катили макет. Мораль? Если катится вниз, это не инновации, это физика за 5 класс. Виктор Люстек, человек, продавший Эйфелеву башню. Виктор Люстек – это человек, который прочитал новость о том, что Эйфелева башня ржавеет, и вместо обычного «жалко» подумал «пора продавать». Он подделал правительственные бумаги, арендовал дорогой отель, собрал вокруг себя торговцев металлоломом и шепотом сообщил им секрет. Париж собирается тихо снести башню и продать ее на металл. Бизнесмены ахнули. Увидели не авантюру, а золотую жилу. Железную, 10-тысячетонную жилу. Люстик выбрал самого неуверенного, самого нервного, самого легко внушаемого дилера – Андре Пуассон.
и продавил его на взятку за приоритет в тендере. Пуассон отдал чемодан денег и настолько стыдился своей глупости, что даже не пошел в полицию. Люстик уехал в Вену, закусил круассаны, посмотрел на мир и сказал: а почему бы не повторить? Он вернулся в Париж и попытался продать башню второй раз. Вторая попытка накрылась, но исторический статус легенды закрепился намертво. Если в мире и есть искусство высшего уровня, это продать символ Франции. Франции же. Анна Делви, миллионерша из фотошопа. Анна Делви – живой пример того, что в элитном Нью-Йорке главное не деньги, а умение смотреть на счета так, как будто их должен оплатить кто-то другой. Она называла себя немецкой наследницей, жила в лучших отелях, брала столики только там, где рядом подают блюда дороже твоей месячной зарплаты, и уверенно говорила фразу, которая делает людей максимально щедрыми. У меня временно задержался перевод. У нее не было ни фонда, ни миллионов, ни богатых родителей, ни даже приличной кредитки. Только наглость уровня «удерживайте дверь, я здесь живу» и фотошопленные документы о трастовом капитале. Вокруг нее толпились светские львицы, банкиры, арт-кураторы. Все хотели быть рядом с богатой девушкой, которая никогда не смотрит на ценники. Они одалживали ей деньги, бронировали виллы и чувствовали себя избранными. А она просто жила в долг. Горячий, роскошный, многоуровневый долг. Карточный домик рухнул из-за неоплаченного обеда. Миллионерша испарилась, а под платьем от кутюр остался обычный человек с паспортом Подмосковья. Мораль? В этой жизни не нужно быть богатым, нужно быть убедительно богатым. Кристоф Раконкур, французский Рокфеллер. Кристоф Раконкур – это человек, который понял главное. В Америке можно быть кем угодно, если у тебя есть костюм, уверенный взгляд и французский акцент толщиной с багет. Он переехал в Голливуд и заявил, что он наследник семьи Рокфеллеров. Да, тех самых. И да, он говорил как парижский официант, который потерял все чаевые. И это никого не смутило. Он жил в роскошных виллах, женился на модели Playboy, ездил на чужих машинах и оплачивал счета чужими же деньгами. Но делал это настолько естественно, что люди сами умоляли его взять у них инвестиции. Он никогда не просил денег напрямую, он просто создавал атмосферу. Дорогие рестораны, вечеринки, связи, понты. Все вокруг думали, раз он тратит столько денег, значит у него их еще больше. Раконкур доказал, когда человек видит богатство, его мозг выключает критическое мышление быстрее, чем лампочку в туалете. И пока все считали его миллиардером, на его счете был реальный ноль и целая вселенная чужих кредиток. Сэм Бэнкман-Фрид – святой из шортов. Сэм Бэнкман-Фрид выглядел как человек, который забыл расчесаться в 2014-м и решил, что это стиль. Он стал самым молодым миллиардером в криптомире, проповедовал эффективный альтруизм и говорил святую мантру: «Я заберу все деньги мира, чтобы раздать бедным». Инвесторы плакали от умиления, они думали, что вкладываются в Иисуса, пырка в шортах и с ноутбуком. Деньги летели в FTX миллиардами, но оказалось, что его биржа была не бизнесом, а личной копилкой с дыркой размером в вулкан. Сэм покупал пентхаусы на Багамах, частные самолеты, политиков и вечные запасы снеков. А бухгалтерию своей 30-миллиардной компании вел в чате с исчезающими сообщениями. Серьезно. Бухгалтерский учет уровня «Мам, пошли смс-ку, сколько денег осталось?». Когда пузырь лопнул, оказалось, что Сэм даже не знает, куда делись 8 миллиардов долларов. Может, выпали из кармана шорт, кто знает. Из святого он превратился в мем, а его идея спасения мира оказалась обычной схемой: воруй, пока улыбаешься достаточно мило. Саймон Леваев. Тиндер, слом сердца и банков. Саймон Леваев – человек, который доказал, что современная романтика – это не цветы и свечи, а кредиты на чужое имя. Он представлялся сыном алмазного магната, летал на частных самолетах, жил в дорогих отелях и выглядел так, будто деньги у него растут на деревьях, которые он лично посадил. Его схема была проста, как инструкция к зонтику. На первое свидание частный джет, на второе шампанское уровня стоимостью как квартира, на третье паническое сообщение: «Мои враги преследуют меня, мне срочно нужны наличные». Жертва, ослепленная роскошью, оформляла кредит, брала займ, закладывала все, что могла, и не понимала, что оплачивает не любовь, а счет за предыдущую жертву. Это была пирамида Пончо. Ни акций, ни продуктов, только эмоции, романтика и мастерство сказочного паразита. По сути, он был бездомным, который жил как миллиардер на деньги своих золушек. И доказал, что главный враг женского кошелька не инфляция, а идеальный мужчина с идеальным селфи. Адам Нойман, продавец офисного воздуха.
Адам Нойман – человек, который превратил обычную аренду офисов в духовную секту с кедами, босыми ногами и презентациями уровня «Мы меняем сознание планеты». WeWork подавали как революцию, не рабочие места, а новую философию жизни. Сотрудникам запрещали есть мясо, потому что мы спасаем мир. На совещаниях он пил текилу, на выступлениях говорил как пророк и заставлял всех верить, что стол, стул и Wi-Fi – это путь к просветлению. Компания горела деньгами быстрее, чем бумага под огнеметом. Но инвесторы были в экстазе, они думали, что вкладываются в будущего мессию бизнеса. Пик безумия наступил, когда Нойман переименовал компанию в The V Company, а потом продал ей же права на слово V за $6 миллионов. 6 миллионов за местоимение. Система рушилась, WeWork падал, долги росли, а Адам нет. Он нашел золотым парашютом в $1,5 миллиарда. Это, наверное, единственный человек в истории, который стал миллиардером, провалив абсолютно все, к чему прикасался. Чарльз Понце – человек, чей миф стал учебником. Чарльз Понце – это человек, который не просто придумал аферу, он создал жанр, которым позже пользовались все, от мелких жуликов до инвестиционных гуру. В 1920 году он пообещал инвесторам 50% прибыли за 45 дней. Звучит как бред? Не для людей, которые мечтали стать богатыми быстрее, чем закипает чайник. Понце уверял, что покупает международные почтовые купоны в Европе дешево и продает их в США дороже. Умно, сложно, непонятно, идеальная смесь, чтобы никто не задавал вопросов. Правда заключалась в том, что для выполнения обещанного ему нужно было бы купить 160 миллионов купонов, а во всем мире существовало всего 27 тысяч. То есть его схема была банкротом еще до того, как он начал говорить первый маркетинговый текст. Он платил старым вкладчикам деньгами новых, жил в роскошном доме, скупал золотые ручки и каждый день изображал человека, который знает, что делает. Когда его арестовали, на его счетах было меньше, чем стоит нормальный обед. Но имя Понце осталось навсегда. Как бренд, как мем, как предупреждение. Если вам обещают прибыли, которые противоречат здравому смыслу, знайте, где-то в углу ухмыляется Чарльз Понце. Ружа Игнатова – криптокоролева без блокчейна. Ружа Игнатова – женщина, которая вышла на сцену стадиона в блестящем платье с красной помадой и голосом, который звучал так уверенно, как будто она уже купила будущее. Она кричала «OneCoin – убийца биткоина!». Толпы визжали, инвесторы кидали деньги, а мир был уверен, что рождается новая криптоимперия. Но была одна маленькая техническая деталь. OneCoin не имел блокчейна. Вообще. Просто не было. Криптовалюта существовала только в виде цифр на экране, которые админы меняли вручную. По сути, это был Excel-файл с красивым интерфейсом и бесконечными фантазиями. Ружа собрала миллиарды, покупала яхты, виллы, украшения и жила так, будто благополучие – это стиль жизни, а не строка фантазии в таблице. Когда запахло жареным, она взяла билет в один конец – Афины, и исчезла, как баг в коде. Ни следов, ни новостей, ни ответов. То ли она умерла, то ли сменила лицо, то ли торгует арбузами где-нибудь в Дубае, не знает никто. Но в историю она вошла навсегда. Как человек, который продал миру ничего на $4 миллиарда. Хашпапи, Инстаграм-миллиардер. Хашпапи – это человек, который жил так, будто у него подписка на жизнь миллиардерского уровня. Rolls-Royce, частные самолеты, костюмы, блестящие как новая сковородка, и пакеты Gucci, которыми можно было построить отдельный район. Подписчики думали, что он король недвижимости, инвесторы думали, что он финансовый гений. Но единственное, чем он реально владел, это почтовый ящик, из которого он рассылал фишинговые письма. Хашпапи воровал деньги у компании, ломал бизнес почты, подделывал счета и даже пытался увести 100 миллионов у футбольного клуба в Англии. Человек-амбиция. Но погубила его ни полиция, ни спецслужбы, ни сложные схемы кибербезопасности. Нет, его сдал Инстаграм. Этот гений выкладывал фото с геотегами своих ужинов, отмечал отели, самолеты и места, где он тусовался за украденные деньги. ФБР просто нажала «посмотреть местоположение» и приехала к нему домой быстрее, чем курьер с суши. Мораль простая: если ты вор и миллиардер одновременно, не веди себя как инфлюенсер с марафона самооценки. Энтони Жиньяк, принц, который ел бекон. Энтони Жиньяк – это человек, который 30 лет играл роль саудовского принца Халида бин Аль-Сауда. Он носил Rolex, ездил на Феррари с дипломатическими номерами и размахивал связями с королевской семьей так, будто сам Аллах ставил подпись под его визитками. Инвесторы видели лишь одно – нефть, власть, бесконечные богатства.
И не замечали странных мелочей, например, ужасный американский акцент, который никак не вязался с образом восточного наследника. Но погубило его даже не это. Погубил его бекон. На деловом ужине он с аппетитом вгрызся в свиную отбивную. Инвесторы замерли. Что-то новенькое. Мусульманский принц, уплетающий свинину, как горячие пирожки. После проверки выяснилось, никакой он не принц. Он сирота из Колумбии, усыновленный семьей из Мичигана, который финансировал свой роскошный образ кредитками, долгами и умением делать важное лицо. Энтони доказал, что иногда величайшие аферы рушатся не из-за спецопераций и не из-за аудита, а из-за слишком вкусной свинины. Майкл де Гузман, геолог с напильником. Майкл де Гузман – человек, который буквально доказал, что чтобы найти золото, не обязательно копать землю. Иногда достаточно потереть напильником свое кольцо. В 90-х канадская компания Brix заявила, что нашла крупнейшее золоторудное месторождение в Индонезии. Акции взлетели как ракета Илона Маска, инвесторы сходили с ума, банки давали деньги, а рынок прыгал от эйфории. Весь мир поверил, что под джунглями лежат тонны золота. Но единственное золото, которое действительно лежало на пальце главного геолога. Майкл просто брал пустую породу и крошил туда частички своего обручального кольца. Когда кольцо истерлось, он начал покупать золотую стружку у местных старателей и подмешивать в образцы. Вот так один мужчина с напильником создал миллиардную иллюзию, кипящую от алчности и глупости. Когда афера вскрылась, Майкл внезапно выпал из вертолета над джунглями. То ли случайность, то ли карма решила. Золото должно оставаться в земле, а не в презентациях. Джо Лоу – человек, который украл страну и снял фильм. Джо Лоу – это человек, который решил, что если жизнь не дает тебе богатства, его можно просто украсть целым контейнером. Этот мягкий, кругленький малазиец жил как финальный босс ночной жизни Нью-Йорка. Вечеринки с Леонардо Ди Каприо, шампанское дороже квартир, угольные черные лимузины и подарки уровня «Держи машину» Пэрис Хилтон. Все думали, что он гениальный инвестор из древней богатой семьи, но правда была из разряда «если бы это был фильм, никто бы не поверил». Джо Лоу получил доступ к государственному фонду Малайзии OneMDB и просто начал качать оттуда деньги. Не миллионы, 4,5 миллиарда долларов. На эти ворованные миллиарды он финансировал фильм «Волк с Уолл-стрит», историю о том, как мошенники воруют деньги инвесторов. Ирония уровня преподаватель физики, который ненавидит формулы. Он стал лицом всех вечеринок, пока в Малайзии экономика шла ко дну. Сейчас Джо Лоу в бегах, предположительно где-то в Китае, но его вклад в мировое искусство и барную индустрию после вечеринок Нью-Йорка останется навсегда. Ален Стэнфорд, король банка из грязи. Ален Стэнфорд – человек, который купил себе рыцарский титул, летал на спортивные матчи на личном вертолете и бросался деньгами так, как будто у него был прямой дебет с печатного станка. Он управлял Stanford Financial Group, банком на Карибском острове Антигуа. Стэнфорд обещал клиентам невероятные проценты, стабильность и безопасность, с такой уверенностью, будто разговаривал с детьми, которым можно впарить что угодно. Люди верили. Деньги текли рекой. Вкладчики думали, что их капиталы работают, а на самом деле просто испарялись. Когда ФБР наконец устроило штурм, выяснилось, что огромные активы банка были, цитируем, «кусок грязи в глуши», который Стэнфорд оценил в 3 миллиарда долларов. Реальная цена – пара миллионов, и то при хорошем настроении риэлтора. По факту это был Понци под солнцем и в дорогом костюме. Он платил старым вкладчикам деньгами новых, а сам строил из себя легенду. Сейчас он сидит на сотни лет, и единственный вертолет, который он видит, это тот, что рисует охранник на доске, чтобы подбодрить других заключенных. Чарли Джавис – студентка, продававшая мертвые души. Чарли Джавис – это гениальный стартапер нового поколения, то есть человек, который умеет продать Excel-табличку за 175 миллионов долларов. Ее сервис Frank должен был помогать студентам получать финансовую помощь. Благое дело, социальный проект, милота для инвесторов – идеальный набор. JP Morgan спросил: «А сколько у вас пользователей?» Чарли не моргнула. 4 миллиона. Банк сказал: «Берем». Деньги перевели, праздник начался. Но тут случилась мелочь. Банкиры захотели отправить тестовое письмо этим 4 миллионам студентов. И 70% писем вернулось обратно. Как шарики, которые вы уже не сможете надуть. Расследование показало, что Чарли заплатила профессору информатики 18 тысяч долларов за генерацию списка несуществующих людей. Поддельные имена, адреса, телефоны, огромная армия мертвых душ. Это был самый дорогой фейковый список персонажей со времен творчества Гоголя. Чарли продала крупнейшему банку мира не аудиторию, а таблицу, в которой даже кот или кактус могли бы стать пользователями.
Бернард Медов – король идеальных отчетов. Бернард Медов – человек, который доказал, что иногда самая крупная афера прячется прямо на виду, под соусом безупречной репутации и идеально выглаженного костюма. Он был председателем совета директоров биржи NASDAQ. Уважаемый, солидный, гладкий, как новая лампа в офисе. Его фонд десятилетиями показывал стабильную прибыль. Неважно, падал ли рынок, горел ли мир или случалось что-то покрупнее апокалипсиса. Все думали, что Медов – финансовый маг. Но его волшебство заключалось в том, что весь фонд размещался на 17-м этаже, куда имели доступ только несколько человек и древний компьютер, который, казалось, помнил динозавров. Там они печатали отчеты, не проводили сделки, не торговали, просто печатали цифры о прибыли, которой никогда не существовало. 65 миллиардов долларов – не инвестиции, а фантазия, распечатанная на принтере. Самая дорогая бумага в истории. Он держался так долго, потому что никто не мог поверить, что человек с таким статусом может быть обычным жуликом. Но Медов доказал, чем дороже костюм, тем меньше вопросов задают. Алвиш дос Рейс – человек, который не подделывал деньги, а просто заказал добавку. Алвиш дос Рейс – это гений уровня «если нельзя подделать деньги, нужно просто убедить всех, что ты имеешь право их печатать». В 1920-х годах этот португальский авантюрист подделал официальный контракт от имени Банка Португалии. В нем говорилось, что ему нужно напечатать секретную партию банкнот для колонии в Анголе. С этим бумажным ордером он пришел в типографию в Лондоне, ту самую, которая реально печатала португальские эскудо, и сказал: «Ребята, мне нужно еще немножко». Типография посмотрела на документы, кивнула и включила станки. Дос Рейс получил настоящие деньги. С водяными знаками, с печатями, с защитными нитями, с теми же сериями, что и у государства. Он привез в Лиссабон чемоданы налички, сумма которых составляла 1% от ВВП страны. На эти деньги он открыл собственный банк, раздавал кредиты, скупал активы и почти смог купить контрольный пакет акций настоящего Центробанка, чтобы уволить всех, кто мог его разоблачить. Он попытался купить тех, кто должен был посадить его. Гений? Определенно. Законно? Ни разу. Эйки Батиста – бразильский икар с пустым бензобаком. Эйки Батиста – человек, который был настолько уверен в своем величии, что говорил: «Я обгоню Билла Гейтса, дайте мне 5 минут». И инвесторы реально давали. Он был самым богатым человеком Бразилии, 7-м в мире, и жил как солнце на ножках. Спорткары в гостиной, яхты, клубы, блеск и улыбка человека, который знает, что под его ногами океаны нефти. Его компания OGX бурила месторождения, и Эйки клялся, что под землей лежат нефтяные моря. Инвесторы верили загорелому красавцу, который парковал Mercedes McLaren прямо в гостиной собственного особняка. Но когда началось реальное бурение, выяснилось, что море там одно – соленое, сверху. Вместо нефти – пустота, песок и разочарование. Империя рухнула быстрее, чем сборная Бразилии в матче с Германией 1-7. Из человека, который имел 30 миллиардов, он превратился в человека, который должен миллиард. Это называется отрицательный успех. Теперь Эйки знает, настоящая нефть не та, что в презентациях, а та, что всплывает, когда ты наконец копаешь глубже, чем уровень собственной харизмы. Барри Минков – ковровый магнат из воздуха. Барри Минков – школьник, который стал миллиардероподобной сенсацией еще до того, как понял, как правильно бриться. В 16 лет он основал компанию по чистке ковров ZZZZ Best. К 2021 году компания уже стоила $280 миллионов, а сам Барри был на обложках журналов как новый символ американской мечты – молодой, гениальный, успешный. Проблема была только одна – ковры он чистил ровно столько же, сколько ты чистишь свою духовку, то есть никогда. 80% доходов ZZZZ Best были фальшивыми. Барри создавал фиктивные контракты, перекрывал старые долги новыми, занимал деньги у мафии и строил бизнес на фантазии и ужасной самоуверенности. Чтобы обмануть аудиторов, он однажды арендовал огромное офисное здание, набил его нанятыми актерами, которые изображали бурную работу, звонили по отключенным телефонам и водили тряпками по чистым коврам. Это был Голливуд, только без Оскара и с реальными сроками в придачу. Когда правда вскрылась, Минков получил 25 лет тюрьмы и доказал всему миру, что иногда самый грязный ковер – это баланс компании. Сарма Мелангаэлис – веганская королева и бессмертный пес. Сарма Мелангаэлис была богиней нью-йоркского сыроедения. Ее ресторан Pure Food and Wine был святыней для звезд. Алек Болдуин, Вуди Харрельсон, вся просветленная богема жевала там капусту за цену приличного стейка. Бизнес цвел, деньги шли рекой, а сама Сарма была на вершине. Пока в ее жизнь не вошел мужчина по имени Энтони, ходячее воплощение слова «криминальный эзотерик».
Он убедил ее, что он секретный агент, который может сделать ее собаку бессмертной. Да, бессмертной. Но для этого Сарма должна была пройти испытания. Испытания заключались в том, чтобы переводить Энтони миллионы долларов из кассы собственного ресторана. Она платила его долги, спонсировала его кутежи и постепенно рушила бизнес, потому что верила еще немного, и ее пес войдет в пантеон вечных. Когда деньги закончились, они сбежали и скрывались, пока их не выдала заказанная пицца из Доминос. Веганская королева, проповедовавшая чистое питание, заказала сырную пиццу и этим выдала себя полиции. Мораль? Если вам обещают бессмертие собаки за наличку, не платите. Пожалейте и собаку, и наличку, и мозги. Жером Кервьель – беднейший человек вселенной. Жером Кервьель – самый опасный тип сотрудника. Ни злодей, ни мошенник. Сверхинициативный офисный планктон, который хотел как лучше. Он работал трейдером в банке Société Générale. Ни топ, ни звезда, обычный парень из провинции. Но Жерому хотелось быть крутым, и он начал делать рискованные ставки на рынке, скрывая их поддельными документами и своим глубоким знанием внутренних систем. В какой-то момент он так увлекся, что открыл позиции на сумму 50 миллиардов евро. Это было больше, чем стоил сам банк. Планктон, который поставил на кон всю компанию, включая стулья и кофемашину. Когда рынок пошел против него, банк запаниковал и стал срочно закрывать сделки, получив убыток 4,9 миллиардов евро. Жерома осудили и обязали выплатить эту сумму лично. С его зарплатой это означало одно – ему пришлось бы работать около 170 тысяч лет, чтобы вернуть долг, то есть дольше, чем существует цивилизация. Жером Кервьель официально стал самым бедным человеком в истории – финансовой черной дырой в виде одного очень старательного клерка. Джон Дрю – художник по фальшивой истории. Джон Дрю понял гениальную вещь. Эксперты по искусству верят не глазам, они верят бумагам. И если бумага говорит, что картина настоящая, то хоть ты нарисуй Майкла Джексона в стиле Матисса, тебе поверят. Дрю нанял талантливого художника, который штамповал фальшивые Матиссы, Шагалы и прочие шедевры. Но вместо того, чтобы просто подделать работу, он решил подделать историю ее существования. Он проникал в архивы престижнейших музеев – Тейт, Виктории и Альберта под видом исследователя. И пока сотрудники распивали чай, Дрю тихо вклеивал в старые каталоги фальшивые страницы, где якобы упоминались его подделки 30-40 лет назад. То есть он буквально создавал искусственное прошлое, в котором эти картины уже существовали. Эксперты проверяли архивы, видели записи и решали, ну раз в журнале написано, значит подлинник. Это как если бы вы вклеили свое фото в альбом выпускников Брэда Питта и сказали: вот доказательства, мы вместе учились. Гениально, дерзко и, конечно, незаконно. Билли Макфарланд, организатор фестиваля голодных игр. Билли Макфарланд – человек, который решил устроить самую элитную вечеринку в истории и устроил гуманитарный кошмар. Fire Festival продавался как рай. Частный остров Пабло Эскобара, супермодели, яхты, виллы, вип-билеты за 100 тысяч долларов. Инстаграм кипел, блогеры визжали, золотая молодежь метала деньги в экран. Когда гости прилетели на остров, их встретил не люкс, а мокрые палатки, которые буквально накануне стояли в лагере беженцев. А вместо высокой кухни им выдали печально известный бутерброд с сыром в пенопластовом лотке. Такой, который даже кошка ела бы с обидой. Паника, хаос, дождь, разгневанные богачи, дерущиеся за матрасы, Fire Festival стал идеальным экспериментом. Сколько времени нужно, чтобы избалованные миллиардерские дети превратились в племя Мада Макс? Билли обещал рай, а доставил социальный эксперимент на тему, что будет, если все деньги мира отдать человеку, который не умеет планировать. Ответ – будет коллективный иск и международный мен. Эммануэль Энвуде – продавец аэропорта, которого нет. Эммануэль Энвуде – это человек, который доказал, если ваша ложь достаточно огромная, люди постесняются ее проверять. В 90-х он представился директором Центробанка Нигерии и пришел в бразильский банк с уникальной сделкой. Хотите купить новейший международный аэропорт в Абудже? Всего за 242 миллиона долларов. Звучит как бред? Конечно, но банкир сказал «берем» и перевел деньги транш за траншем в течение 3 лет. Проблема была только одна – аэропорта не существовало. Вообще. На месте предполагаемого хаба было просто голое поле, пара коз и много комаров, которым никто не продавал посадочные полосы. Когда аферу раскрыли, выяснилось, что Энвуде, вероятно, 3 года смеялся каждый раз, получая очередной перевод. Он стал живым доказательством. Если вы врете настолько громко, что ложь звучит безумно, некоторые люди решат, что она слишком нелепа, чтобы быть ложью. Рафаэлло Фольери, агент Ватикана на секонд-хенде.
Рафаэлло Фольери – человек, который понял главное – нет бренда сильнее, чем католическая церковь. И если ты хочешь выглядеть сверхнадежным, скажи, что работаешь на Папу Римского. Он приехал в Нью-Йорк и заявил, что является официальным финансовым агентом Ватикана, которому поручено продавать церковную недвижимость в США. За копейки, по секрету, только избранным. Чтобы выглядеть убедительнее, Фольери носил рясы, огромные кресты и даже нанимал монахинь для антуража в офисе. Таким образом, он превратил съемную комнатку в миниатюрный Ватикан из Икеи. Инвесторы падали штабелями. Даже голливудская актриса Энн Хэтэуэй 4 года жила с ним, уверенная, что встречается с благочестивым миллиардером, который завтракает молитвами и ужинает духовностью. На самом деле, Рафаэлло тратил деньги инвесторов на частные самолеты, дорогие костюмы и прическу, которая стоила почти как его душа. Его разоблачили только после того, как Ватикан официально заявил: «Мы этого человека не знаем». Фольери сел в тюрьму, а Хэтэуэй пришлось вернуть все подаренные украшения. Святая простота. Кэсси Чедвик – дочь Карнеги, которой он никогда не видел. Кэсси Чедвик – женщина, которая поняла одну простую истину: если намекнуть на богатство, люди сами дорисуют все остальное. В начале 20 века она вошла в офис уважаемого юриста, случайно обронила вексель на $2 миллиона с подписью легендарного магната Эндрю Карнеги и тихо попросила: «Пожалуйста, никому не рассказывайте, я его незаконно рожденная дочь». Юрист, как водится, рассказал об этом всем, и слух мгновенно разнесся по банковским кругам. У Карнеги есть тайная наследница. Банкиры бросились предлагать Кэсси кредиты, ведь за ее спиной стоял самый богатый человек Америки. Залог? Подтверждение? Документы? Зачем это все, если есть мифы и сплетни? Она брала миллионы, жила на широкую ногу, устраивала шикарные приемы, и всякий раз, когда банк намекал на долг, она драматически вздыхала: «Папа очень расстроится, если вы будете требовать деньги». Афере конец положил мелкий нюанс. Никто, ни один человек не догадался просто позвонить Карнеги и спросить: «Сэр, у вас вообще есть дочь?» Когда правда вскрылась, Карнеги даже не разозлился. Он был восхищен наглостью Кэсси. Его такими аферами не удивишь. Джерри Коттен – криптомагнат, унесший пароль в могилу. Джерри Коттен основал криптобиржу Quadriga CX. Тихую, стабильную, нормальную, на первый взгляд. Он был единственным человеком, который знал все пароли от холодных кошельков, где лежали деньги клиентов. $190 миллионов под замком в мозгах одного человека. И вот Джерри отправляется в Индию открывать детский приют и внезапно умирает от осложнений болезни Крона. Молодой, здоровый, счастливый и внезапно умер. Очень вовремя. Вместе с ним умерли и пароли. Кошельки оказались недоступны, деньги пропали, клиенты рыдали, рынок кипел, а вдова говорила: «Никто ничего не знает». Но после расследования выяснилась маленькая деталь. Кошельки были пустыми еще до смерти Джерри. Он тайно выводил деньги, проигрывал их на других биржах и закрывал дыры новыми депозитами. То есть это была криптопирамида, прикидывающаяся бизнесом. Смерть стала идеальным выходом, если она вообще была реальной. В криптомире до сих пор ходят теории, что Джерри просто сменил имя, внешность и наслаждается пляжами где-нибудь в Азии, попивая кокос, купленный на деньги своих вкладчиков. Лу Перуман – авиакомпания из игрушечных самолетиков. Лу Перуман – человек, который подарил миру Backstreet Boys и NSYNC. Тот самый продюсер, что стоял за золотым веком бойбендов. Но это была лишь блестящая витрина. Его настоящий бизнес – гигантская финансовая пирамида, замаскированная под авиакомпанию. Компания называлась Transcontinental Airlines. Лу уверял инвесторов, что у него парк самолетов и дирижаблей, красивые буклеты, презентации, модели, все как надо. Но была маленькая деталь: самолетов не существовало. Вообще. Ни одного. Перуман брал обычные игрушечные самолетики, фотографировал их так, чтобы выглядело, будто это реальные лайнеры, и впихивал эти снимки в инвестиционные материалы. И инвесторы верили, потому что человек, создавший Backstreet Boys, не может быть мошенником, верно? Неверно. За 20 лет он выманил более $300 миллионов у банков, частных вкладчиков и даже у своих же артистов. Деньги от пирамиды шли на раскрутку бойбендов, а деньги от бойбендов он воровал, подсовывая музыкантам рабские контракты. Когда все рухнуло, Джастин Тимберлейк плакал не только от песен. Лу Перуман – единственный человек, который сумел построить авиакомпанию, не купив даже бумажного самолетика в Ашане. Тина Де Анджелес – король салатного масла и воды. Тина Де Анджелес – человек, который чуть не уронил Нью-Йоркскую биржу, используя шланг и урок физики 7 класса. Он уверял Уолл-стрит, что владеет огромными цистернами салатного масла.
Настолько огромными, что мог бы зажарить всю Америку разом. Под залог этих запасов он брал кредиты на десятки миллионов. Аудиторы приходили проверять цистерны, поднимались на лестницу, опускали измерительную палку и видели, сверху блестит масло. Все сходится, все красиво. Но маленький физический факт пока что никто не отменял. Масло легче воды. Тина просто заливал цистерны дешевой морской водой, а сверху наливал тонкий слой масла в несколько метров толщиной. Палка касалась масла, значит все по документам. Когда кто-то наконец заметил, что цистерну Тина больше, чем объема всего произведенного масла в США за год, фокус раскрылся. Лавина кредитов посыпалась, рынок затрясло, а нью-йоркский финансовый квартал вспотел, как на беговой дорожке. Тина Де Анджелес – человек, который построил миллиардную империю на школьном лайфхаке и чуть не утопил биржу в собственной подсолнечной фантазии. Джордж Паркер – риэлтор, продавший Бруклинский мост. Если вы думаете, что ипотека – это обман, вы просто не встречали Джорджа Паркера, самого изобретательного риэлтора в истории, который продавал то, что нельзя продать по определению. В начале 20 века Паркер торговал достопримечательностями Нью-Йорка. Серьезно, он продавал Мэдисон Сквер Гарден, Метрополитен Музей и даже Статую Свободы. Но его фирменный хит – Бруклинский мост. Он находил доверчивых туристов, представлялся владельцем моста и жаловался, что устал содержать его в одиночку. Туристы, ослепленные видимостью сделки века, платили от 50 до 5000 долларов. Огромные деньги по тем временам. И самое смешное начиналось потом. Новые владельцы приходили на мост и начинали строить будочки для взимания платы за проезд. Полиции приходилось раз за разом прогонять свежих бизнесменов, которые искренне верили, что обладают правами на мост. Паркер доказал, если у вас есть красивый документ и уверенный голос, вы можете продать даже то, почему люди ходят ногами. Это был человек, который превратил Нью-Йорк в гигантский бутик по продаже воздуха. Сэм Израиль, финансист, который умер не настоящий. Сэм Израиль, основатель хедж-фонда Bayou Group. Человек, который уверял инвесторов, что у него есть секретная суперпрограмма, предсказывающая рынок. Мол, она видит все заранее, как Нострадамус на стероидах. Фонд десятилетиями показывал стабильную ровную прибыль. Слишком ровную, слишком стабильную, слишком сказочную. И это всегда плохой знак. Когда ФБР начало дышать в затылок, выяснилось, что все его торги – фейк на старом компьютере, где сотрудники просто печатали липовые отчеты. Там даже база данных выглядела так, будто ее делали в Paint. Понимая, что крышка захлопывается, Сэм решил совершить красивый уход. Он оставил свой внедорожник на мосту над рекой, написал на пыльном капоте «Suicide is painless» – «Самоубийство безболезненно» и исчез. Полиция прочесывала реку, искала тело, журналисты рыдали от драматизма, инвесторы падали в обморок. А сам Сэм в это время прятался в кемпинге для пенсионеров, живя тихо, скромно и не мог удержаться от телефонных звонков своей подружки. Его поймали, когда у него закончилась зарядка на телефоне. Так закончилась карьера человека, который пытался уйти красиво, но проиграл банальному факту. Любовь к болтовне сильнее бегства.